Здравствуйте, мои дорогие зрители, всех я вас рад приветствовать. Итак, я отварил перловку для рыбалки. Почему же я отварил именно перловку для рыбалки? Значит, в этом году я нашел очень шикарный водоем, где полно крупной рыбы. Но знаете, что меня останавливает от ловли рыбы там? Также не забудьте подписаться на Яндекс.Дзен, там выходит много уникальных видео с рыбалок и очень много рыболовных секретов про насадки и про активаторы клёва. Жду вас всех на Яндекс.Дзене, ссылка в закрепленном комментарии. Все очень просто. В этом водоеме помимо крупной рыбы полно, даже я бы сказал 3-4 вида различного вот такого вот малька. Дикий малек. И стоит только забросить насадку, точнее наживку на крючке, опарыша, червя, любую наживку, либо мотыля. Она не успевает опуститься на дно, как ее на крючке попросту уже не остается. Такая рыба называется зачастую, там разный малек бывает, верховки всякие разные, но это не суть. Самые настоящие вредители — это ротан, торфянка, она же гальян и всякая прочая нечисть, которая селится в огромных масштабах по всем водоемам и не дает нам, простым рыбакам, ловить рыбу. Какой же из этого выход? Из этого выход нет. Делать ни тесто для рыбалки, не делать ни манку для рыбалки, ни хлеб делать, так как эти насадки мягкие, они также будут съедены. Вариант ловить на кукурузу, если мы ловим карпа, сазана и так далее. И вариант ловить на перловку, что, собственно, я сегодня и сделал. Я отварил перловку, так как мне нужно будет ждать, вымучивать поклевки. Что такое вымучивать поклевки, выжидать их? Все просто. Я как только прихожу на водоем, рыба тут же встает там тучей и долбит вот эту вот твердую насадку. Даже ротан, несмотря на то, что это не животная наживка, а обычная насадка из перловки, он все равно докучает и постоянно бьет по крючку, пытаясь склевать эту насадку. Так же самое и кукурузу. И вот среди этой всякой сорной рыбы приходится выжидать поклевку именно той рыбы, за которой мы пришли. За крупным карасем, за крупным карпом. Нужно заставить карпа либо карася на таких водоемах клевать. Конечно же, карп и карась неохотно клюют на просто кукурузу, на просто перловку. Самое лучшее, что мы могли бы им дать, это обычный червь. Но мы лишены такой возможности, так как червя сразу же моментом склевает ротан либо гальян. Поэтому нам важно сдобрить кукурузу либо перловку чем-нибудь. Чем-нибудь это чем? Это аттрактантом, активатором клёва, специями для рыбалки, маслом для рыбалки. Но я вам расскажу в этом случае самый наиболее верный, точный вариант. Значит, тут я это не буду показывать. Возможно, на водоеме как-нибудь покажу, как делаю. Но сейчас послушайте рецепт внимательно. Просто перловку сварил дома. Дальше я ее перекладываю в контейнер. Когда пойду на рыбалку, я пойду накопаю червей. Либо зайду куплю. Этих червей надо будет прям нашинковать рыболовным ножом и прям в перловку сюда их, чтобы они полностью вот так вот размешать, чтобы от них ничего не осталось, чтобы вкус червя, запах его весь ушел сюда в перловку. Перловка обретет запах и вкус червя, все его свойства, которые привлекают рыбу клевать именно на червя. Тем самым у нас получится твердая насадка, но с характеристиками и свойствами обычного червяка. Тем самым мелкая рыба, ротан, гальян и всякая другая сорная рыба не сможет склевать перловку, а именно та рыба, карась либо карп, охотно уже будут клевать на перловку,
с такой натуральной добавкой, как вот свежемолотый червяк. Конечно, вы скажете, что можно добавить сюда просто ароматизатор червь. Нет, это будет вообще полная ерундистика. Лучше добавить натурального червя, перемолотого. Можно даже, я знаю, некоторые рыбаки пропускают червяка через мясорубку, в блендере его перекручивают специально, чтобы получить вот эту вот жидкость из червя. И эту жидкость добавляют и в прикормки, и насыщают ими насадки. Вот такой вот хитрый способ сделать перловку с червем, при этом не насаживая самого червя на крючок. Очень надеюсь, что эта информация вам пригодится. Благодарю вас за ваши лайки, большие пальцы вверх, ваши комментарии, подписку на канал «Славная рыбалка». До скорых встреч. Был рад поделиться с вами этой секретной, успешной рыболовной информацией. Самое главное, рабочей и проверенной. Всем спасибо за лайки. До скорых встреч.